Вот это называется белые ночи на севере. Когда по архангельским часам 0 часов 0 минут, у меня просто здесь стоит еще калининградское время на час позже. А на трассе М8 Холмогоры просто сумерки. То есть можно, собственно, и ложиться спать. Светло. Я это заметил давно, просто обычно ложишься и засыпаешь. А тут решил подождать и покрутить педали, да налей хотя бы. Посмотреть действительно, что это такое белые ночи. Так вот они и есть. Собственно, местное время показывает 2 час ночи. И я вот решил все-таки разбить палаточку вот в этом месте, прямо на строительной площадке. Хотя, собственно, уже светает. Час ночи уже начинает светать. То есть ночи, собственно, и не было. Оно и не темнело, и уже светает. Здесь я и заночую, потому что везде обочины раскорежены, к лесу не добраться, а здесь самое то. Заночевав под покровом белой ночи на строительной площадке, я продолжаю приближаться к Архангельску. Здесь начались озера, одно за одним. Что-то похожее на наше Виштынецкое озеро, Мариново. В принципе, все одно и то же. Я здесь ожидал большую вывеску большого северного города, а тут какая-то скромная, покореженная сикось-накось надпись Архангельск. Замечательно. Северная Двина.
Я уже ночевал на этой речке. Великой, скажем вот так, реке на севере. Когда приезжал Бринаволок и купался в ней. И вот здесь она такая широкая. При слиянии с Белым морем. А рядом с речкой виднеются горы стружки от деревообработки, из которой потом для русского балбеса будут делать кухни, стенки. И тот будет их изумительно покупать за бешеные деньги, имея под собой те леса, бесконечные леса, которые я ехал, по которым пробирался больше недели. И самое что интересное, когда с торгашами мебели заводишь разговоры о дереве, о деревянных изделиях, они же говорят: ну это же дерево, это же дорого. В России дерево дорого. Бесконечные леса. Центр города Архангельска. Чубаровка. Это такой райончик здесь в Архангельске, типа Арбата считается. Вот я сейчас по нему и буду ехать. Но мне пока не объяснили, почему мне периодически такие ничего, ты там со мной находишься.
Я сейчас просто не нашел. С нами не занимались, и чего-то мы должны снять. Я говорю, учи. Женщина с семейством ждет поморов с промысла. Вот здесь. Повалиться нельзя. Дмитрий, иди-ка сюда. Дима. Дима. Он не будет кататься на моем. Есть некая доля участия. Так был июнь месяц, май сначала. Памятник байщику, который поморам в море рассказывал разные байки. Радио и телевидения не было, и развлекать некому было. Так вот, нанимали специального мужика, которому... Так вот, нанимали специально человека, мужика русского, который рассказывал байки поморам в море. Веселил их, так сказать. Ему полагалась еще дополнительная порция
еды. Снимаете, да? Если что, мы воспитаем. Да нет, все равно это быстро случится. Велосипед крутой. Папа, у меня небольшой. Как? И заканчивается вся эта пешеходная зона большим, самым высоким зданием в Архангельске. Тут же городской парк.
Все нормально, Вилли? Все нормально. А, то есть... Набережная Северной Двины. Дебаркадер. Домик, стоящий на воде.